Главный по окнам Тольятти на связи. Всем отличного дня, это Олег. Приступаю к работе на очередном балконе. Планировка Старая Москва, 6-метровый балкон. Заводской район города Тольятти, 4-й квартал. Такая вот рама 5,75 по фасаду, по 90 сантиметров справа-слева. Вот здесь это стекло будет демонтировано, будет стоять беленький профлист. С этой стороны тоже. Сейчас начинаю демонтаж рамы.